Приветствую вас, дорогие друзья! И мы продолжаем развивать эмоциональный интеллект. В предыдущих уроках мы учились осознавать и регулировать собственные эмоции. Но мы, люди, существа социальные. И наша жизнь, как ни крути, это постоянное взаимодействие с другими. Поэтому сегодня мы выходим за пределы нашей внутренней вселенной и переходим к следующему ключевому компоненту эмоционального интеллекта под названием социальная осознанность, или, проще говоря, к эмпатии. Долгое время считалось, что эмпатия – это некое врожденное качество. Однако современная нейронаука доказывает, что это навык, который можно развивать. А в основе эмпатии лежат зеркальные нейроны, которые активируются в нашем мозге, когда мы видим, как другой человек совершает действие или испытывает эмоцию. Они создают в нас своего рода внутреннюю симуляцию чужого опыта. Также исследования показывают, что люди с высоким уровнем эмпатии лучше справляются с конфликтами. Команды с эмпатичными лидерами более эффективны, стабильны и устойчивы. Эмпатия напрямую связана с уменьшением тревожности и выгоранием, потому что создает ощущение связи, а не изоляции. Так что же такое эмпатия? Эмпатия – это способность распознавать и разделять чувства, потребности и намерения других людей. Это не просто чувствовать то же самое, что и другой, а прежде всего понимать, что он чувствует и почему. Эмпатия лежит в основе эффективной коммуникации, доверия, сотрудничества и даже лидерства. И здесь в контексте развития эмоционального интеллекта полезно будет разделить эмпатию на 3 уровня. Это поможет осознанно развивать этот навык. Итак, когнитивная эмпатия, понимание. Это первый интеллектуальный уровень. Он связан с мыслью оценкой. Вспомните нашу базовую схему. Суть – это способность понимать, что чувствует другой человек без принятия его эмоций на себя. Контекст «я понимаю, что ты чувствуешь и почему». Значение для эмоционального интеллекта – это как инструмент для анализа и прогнозирования поведения. Он позволяет вам выбирать правильную стратегию общения, не теряя при этом своей саморегуляции. Это полезно в сложных переговорах и менеджменте, где важно понять позицию оппонента или группы. Следующее – это эмоциональная эмпатия, сопереживание. Это второй уровень, который максимально задействует наши базовые эмоции. Суть – это способность чувствовать то же самое или почти то же самое, что и другой человек. Некое мгновенное эмоциональное заражение. Например, вы видите, как человек плачет, и у вас у самих наворачиваются слезы. Эмоциональный уровень – это как основа для глубокой человеческой связи. Контекст – это «я чувствую то, что чувствуешь ты». Но здесь есть риск. Если вы еще работаете над саморегуляцией, то эмоциональная эмпатия может перерасти в эмоциональное выгорание или слияние. Вы можете утонуть в чужих эмоциях, потеряв свою субъективность и свой ресурс. Значение для эмоционального интеллекта – это учиться дозировать это сопереживание, чтобы оно не разрушало вас, но позволяло устанавливать контакт. Всегда помните про саморегуляцию. Пауза дыхания, если вдруг чужая эмоция завладевает вами. Далее сострадательная эмпатия, оно же действие. Это высший уровень, соединяющий
понимание и чувство с конструктивной реакцией. Суть: вы не только понимаете и сопереживаете, но и ищете конкретный способ действия, чтобы помочь или облегчить страдания. Как контекст, я понимаю, что ты чувствуешь, и я хочу тебе помочь, так как знаю, что это действительно трудно или больно. Значение для эмоционального интеллекта — это как основа управления отношениями и лидерства. Она переводит внутреннюю работу в положительное внешнее влияние. Важно не путать эмпатию с симпатией. Мне тебя жаль. Или слиянием. Я буду страдать вместе с тобой. Настоящая эмпатия — это как присутствие без потери себя. Ну, конечно, теперь главный вопрос: а как это развивать? Как научиться считывать все эти невербальные сигналы, которые люди подают буквально каждую секунду? Как практиковать эмпатию, используя уже изученные нами навыки? Незамедлительно переходим к практике. Начнем с самого простого. Первое — это активное наблюдение. Слова часто лгут, а тело почти никогда. Вспомните, что эмоции, они телесны. И, скорее всего, вы уже попробовали изучить язык своего тела. Поэтому попробуйте перенести этот опыт на других людей. Лицо и мимика выражают часто базовые эмоции: страх, радость, гнев, удивление, грусть, отвращение. Настоящая, неподдельная эмоция длится на лице буквально доли секунды. Это микровыражение. Обращайте внимание на брови, сведены от гнева, приподняты от страха, уголки губ опущены в грусти, напряжены. Взгляд прямой, твердый или бегающий и уклончивый. А далее голос. 70% информации о состоянии человека передается через голос, а не слова. Дрожащий, срывающийся голос выдает волнение. Металлические, такие резкие нотки, часто злость, монотонность, возможно, подавленность или усталость. А паузы могут быть красноречивее слов. Тело. Конечно, тело. Скрещенные руки и ноги могут говорить о закрытости или защите. Сутулые плечи — об усталости или грузе. Постукивание пальцем, покачивание ногой — о нетерпении или тревоге. Открытая поза с расслабленными руками — о готовности к контакту. Отсюда упражнение. Выберите какого-то человека, желательно доверенного, на работе, в семье, кого-то из друзей. И как-нибудь в течение буквально 1 минуты просто наблюдайте выражение лица, позу, тембр голоса, скорость речи. Не оценивайте, не спешите его оценивать, да, он злится, он грустный. Просто подмечайте вот эти вот нюансы его поведения. Затем задайте себе вопрос: какое эмоциональное состояние у этого человека, по моему мнению? Как я думаю. А потом проверьте гипотезу. Спросите мягко, ненавязчиво, как бы между делом. Что-то из разряда: слушай, ты выглядишь немного уставшим, все окей, все хорошо? Цель — это синхронизация вашего же наблюдения и полученной обратной связи. Так развивается точность восприятия. Важно не спешить. Вы можете начать с чего-то одного, например, фокус только на лицо или только на голос. То есть научиться чему-то сначала одному и постепенно добавлять что-то еще. Следующий подход. Слушайте, чтобы услышать, а не чтобы ответить. Большинство из нас в диалоге не слушает, а просто лишь ждет своей очереди высказаться. Эмпатическое слушание — это про полное погружение. Отложите телефон,
Уберите все отвлекающие факторы, смотрите на собеседника, поддерживайте зрительный контакт, но не сверлите взглядом, словно это допрос. Используйте технику отражения, кивайте, используйте такие междометия, как «ага», «да», «понимаю», «да, да, да». Задавайте открытые вопросы, которые побуждают вашего собеседника рассказать больше. Что-то наподобие «и что произошло потом?» «Так, да. А вот тут можешь рассказать мне поподробнее как-то?» И вместо того, чтобы давать советы, используйте в этот момент самоосознание, чтобы распознать эмоции другого и отразить ее. Например, человек говорит: «Я не успеваю доделать проект, и это так раздражает». Ваша неэмпатическая реакция может выглядеть как «Ой, да ладно тебе, хватит ныть, просто возьми себя в руки». По сути, это немного, конечно, обесценивание, но для примера подойдет. Ваша эмпатическая реакция может быть как «Еще бы, такое давление из-за сроков. Кого угодно может расстроить или вогнать в стресс». То есть вы называете чувства и подтверждаете их реальность, что они существуют, а не кем-то выдуманы. Подтверждая чувства, вы тем самым создаете некое безопасное пространство и показываете, что понимаете состояние другого человека, что немедленно снижает эмоциональный накал и укрепляет доверие. Не стесняйтесь проверять свои гипотезы на тех самых доверенных людях и тех, кто открыт к диалогу и конструктивной обратной связи. Например, вы увидели сжатые кулаки и решили, что человек злой, что он злится сейчас, но это лишь ваша гипотеза. Прежде чем делать выводы, проверьте ее. Самая, скажем так, мощная фраза для этого: «А я правильно сейчас понимаю, что ты раздражен, обижен, злишься, растерян?» Этим вы делаете сразу 3 потрясающих вещи. Первое. Показывайте, что вы действительно включены и вам не все равно. Даете человеку возможность подтвердить или скорректировать ваше понимание и помогаете ему самому лучше осознавать свои чувства. А теперь, что может помешать развитию эмпатии? Как ни странно, но это собственные эмоции. Когда мы сами раздражены, тревожны, нам трудно видеть и слышать других. Действительно, это так. Оценка и советы. «Да ладно, не переживай» или «все будет хорошо». Такие фразы, они блокируют эмпатию. Проекции. Мы можем начать приписывать другому то, что чувствуем сами. Собственная перегрузка, когда у самих нету сил, энергии, ресурсов, то в таком состоянии мы можем упускать из виду те самые нужные нюансы и сигналы других людей. Красная кнопка. Важно избежать эмоционального заражения, негативной эмоциональной эмпатии. Когда вы сталкиваетесь с чужим гневом или печалью, отслеживайте свои базовые эмоции. Отслеживайте. Если вы распознали, что чужая проблема вызывает у вас в том числе немотивированный стыд или вину, это сигнал, что вы, возможно, перешли от когнитивной к эмоциональной эмпатии без защитного барьера саморегуляции. По сути, вы сразу перешли к эмоциональной эмпатии без когнитивной, то есть вы не поняли, вы сразу заразились эмоцией, приняли ее на себя и начали переживать. Поэтому в следующий раз, когда вы будете общаться с кем-то, кто находится в сильной эмоции, не спешите реагировать.
Сначала используйте самоосознание для себя, а затем социальную осознанность для него. И небольшое, но важное предостережение. Развивая эмпатию, крайне важно помнить о своих границах. Эмпатия – это не про то, чтобы взять на себя боль другого человека и заниматься его спасательством. Это про то, чтобы понять его и предложить поддержку, оставаясь при этом в своем ресурсном состоянии. Иначе вы рискуете быстро выгореть, столкнувшись с сильными негативными эмоциями других. Тему энергетических вампиров, так называемых, и сохранения своих границ мы детально разберем в соответствующем модуле. А пока просто помните, ваша задача быть тем самым, так сказать, маяком, а не спасательной лодкой, которая тонет вместе с кораблем. Развитая социальная осознанность – это тот навык, который делает вас по-настоящему притягательным собеседником, чутким другом и мудрым лидером. Практикуйтесь и будьте любопытны к другим, и вы увидите, насколько богаче и объемнее станет ваш собственный мир. Спасибо за внимание.